Вадик, а ты где такую машинку взял? Это мне папа купил. Ебало, оф, не пенсия. У тебя точно такой никогда не будет. Пап, ну пожалуйста. Нет, я сказал, никаких машинок. Писюном, блядь, поиграй. Вадик, а давай лучше... Писюном, блядь, поиграй. А это что? Давай, я сейчас за телефоном скажу. Раниса, где моя машинка? Не знаю. Потеряла. Ебало, оф, не пенсия. Вадик, не плачь, я сейчас тебе помогу ее найти. Писюном, блядь, поиграй. Стой, сука, грустил! А ты, блядь!